Нос-челлендж. Суть этого челленджа заключается в том, что у нас есть продукты, есть повязка, и кто-нибудь закроет глаза, и человек будет давать, ну, хоть предметы, мы должны будем отбирать, что это, с каким вкусом, возможно. Это мой пакетик. Теперь э, первая начнет, наверное, Маша. Красочка. Да. Да. Сейчас, по тебе легко. Посмотри, ко мне, чтобы ты была бедна это сладкая вода. Да. так. Это, это не мое и не твое, а это мамина. О, привет. привет, мам. Ну что, давай посмотрим. Что это? Кажется, я догадываюсь, что это, но уверена. Это вкусно пахнет. Не спину. А, мне дай. Такая, типа крема. Да. С грецкими орехами. Да, дается. Ну давай, так не. Это гель для душа, но сейчас не знаю, с каким вкусом. Ну, какие-нибудь лесные ягоды? Нет. Ореховый. Нет, это не лесные ягоды. Нет. Да. Это яблочный. Фруктовый вкус. Мы не засчитываем этот бал, поэтому убираем. Как? Я не знаю. Пахнет не очень. А. Какая-нибудь карамель. Это карамель? Да. Воняет как Так, да, теперь ты. Я думала, она не угадает. Это кетчуп, чтобы поливать кулаки, да? Ну, это не кетчуп. Я не поняла. Ой, фу! Это то. Горчица, конечно. Ну, ты была правильно, так что ты Как называется? Кетчуп. Да не кетчуп. Я Где это было? На бобусе. Соус. Нет. Со. Сода. Сода. Я в рыбе там добавляю к мясу. Рыбина. Сое. Соефа. Попробуй на язык. Ладно, это соевый соус. Это тоже градус, что это соус. Это я им пользуюсь. Это, по а, это, по-моему... А, да, это то, что ты на лесу мажешь. Да, как это называется? забыла. Для... Для лица. Для Милани, ну тоже молодец. Сейчас. Вот это, это папина бит. Нет. А что именно? Крем для волос. Нет, не крем. Ты не понимаю. А ну подумай ка еще. Это мама для волос. Нет. Ну не я, я сдаюсь. Сдаешься это лак для волос. <гас> В Во общем, такое видео у нас получилось с <гас> моей сестренкой Машей. Если вам понравилось то, что надо сделать, видео, ставьте пальцы вверх и подписывайтесь на наш Полинка канал. Пока!